А, мордашку? Ну вот, мордашка. В общем, вот после этой вот надписи я прилетел, буквально вот за 20 минут я прилетел на объект. Очень давно мы ставили еще светильнички, вот такие вот блочки, там у нас круточки и как-то вот такие вот светильники были, потому что особо выбора не было. Короче, смысл какой? Вот эти вот блоки питания, они выходят из строя. Как только они начинают трещать или малейшие какие-то вот невзрачные, ненормальные движения в них, меняйте сразу, не ждите, пока она там еще месяц, два, три погорит, но все равно выйдете из строя. А если услышите треск, малейший треск в лампочке, в какой-то там, ну, какие-то дешевые там GX-ики, всякие лампочки и все остальное, меняйте сразу, не ждите. Треск какой-то вот, такие вот всякие ненужные звуки в лампочке, это короткое замыкание. Загорится, ну его нафиг.